95. Ветеран Великой Отечественной войны, учитель начальных классов 7-й школы и радистка авиации Александра Алексеевна Сидоренкова отметила юбилей. «Пристегнись, Россия!» Ученики школы номер 12 поддержали социальную интернет-кампанию. «Ислам против экстремизма». Совет по государственно-конфессиональным отношениям и Духовное управление мусульман организовало молодежную встречу. Вы смотрите выпуск новостей. В студии Милиш Бердин. Здравствуйте. На днях в Доме молодежи «Мир» состоялась встреча с населением, организованная Духовным управлением мусульман и Советом по государственно-конфессиональным отношениям при главе республики. Общение прошло в рамках акции «Ислам против экстремизма». Перед студентами выступили первый заместитель председателя Духовного управления мусульман Айнур Арсланов, руководитель молодежного отдела управления Тимур Валитов и успешные спортсмены бойцовской команды «Тархан», а также известный певец Ильгиз Абдрахманов. Духовное управление мусульман и Совет по государственно-конфессиональным отношениям при главе республики ведут плодотворную работу с молодежью. Во всех районах и городах региона регулярно проводятся выездные мероприятия. Соревнования по разным видам спорта, концерты, лекции, беседы, семинары. И какая бы ни была форма проведения данных мероприятий, цель у них одна. Наш молодежный форум, называемый «Мир без границ», направлен в первую очередь на оздоровление молодежи в сфере ЗОЖ, чтобы вели здоровый образ жизни. Также направлен на оздоровление в духовном плане молодежи, на укрепление межконфессиональных, межнациональных отношений. Так как, сами знаете, каждый день у нас по новостям говорят о каких-то межнациональных, межконфессиональных войнах. Мы хотим, чтобы в нашей республике, Башкортостан и в Российской Федерации, чтобы такого не было, чтобы весь наш многонациональный народ жил дружно, в согласии, в мире, как и живут уже многие века. Как пояснили организаторы, в современном обществе ведется много дискуссий об исламе, поэтому представители мусульманского духовенства решили рассказать, что их религия несет мир, созидание и добро. Личным примером выступающие показали, что можно быть верующим, соблюдать все каноны ислама, не курить, не пить, заниматься спортом и достигать успехов в различных сферах жизни. На сегодняшний день мужское население, то есть молодые люди, начали заниматься активно спортом. Я сам являюсь тренером в спортивных клубах по спортивной борьбе, по смешанным единоборствам. И в последнее время идет такая тенденция, что девочек стало больше в группе. Это уже о чем-то говорит. И хотелось бы призвать особенно мужчин к боевым видам искусства, чтобы они занимались усердно. Это в первую очередь оздоровление. Не только, так скажем, здоровье они поправят, но и характером станут крепче. Представители Духовного управления в непринужденной беседе показали студентам, насколько они открыты для молодежи, что они готовы помочь любому человеку, будь то духовный поиск, какие-то переживания и даже поиски работы. Ринат Музафаров, Айгуль Хамитова, Радмир Сингулов, Гульгина Раскидина, телекомпания СТВ. Поздравление в честь своего 95-летия принимала сегодня ветеран Великой Отечественной войны Александра Алексеевна Сидоренкова. Вместе с официальными лицами в гостях у юбиляра побывала и наша съемочная группа. Представители администрации, комплексного центра социального обслуживания населения, Совет ветеранов и отдел образования города собрались, чтобы поздравить с юбилеем ветерана Великой Отечественной войны Александру Алексеевну Сидоренкову. Сегодня, 22 ноября, она отметила свое 95-летие. Юбилярше вручили письмо с теплыми словами поздравлений и благодарности от президента Российской Федерации Владимира Путина, а также подарки от коллег и соратников. Как здорово, что у нас есть. Мы дорожим от всего учительства города, от всех детей наших поздравляем с днем рождения. Спасибо. Спасибо вам. Большое спасибо. Низкий поклон вам. То, что вы есть, то, что ваша жизнь полностью способствовала тому историческому развитию нашей страны, нашей Родины. Участница Курской и Сталинградских битв Александра Алексеевна свое боевое крещение получила в декабре 1942 года под Воронежем. Здесь же она впервые была ранена. Об этом и многом другом из своей военной и педагогической жизни рассказала она собравшимся в этот день в ее доме гостям. Я с 10 лет с мамой раньше пойдем, надо 100 кизяков сделать и идти. А ведь дома огород и кизяк и все. Кизяк делали. Копну, я была здоровая, копнила. Сено было не луговое, а ковыльное, тяжелое. Эти руки и вилы держали, и граблями работали, и мотыгой, и чем только они не работали.
А тут война началась. Вся сознательная жизнь Александры Алексеевны была посвящена нашему городу. И сейчас она занимается военно-патриотическим воспитанием молодежи, приходит на классные часы и встречи с учащимися. Сегодня в ее адрес прозвучали слова пожеланий, чтобы свой 100-летний юбилей она встретила в крепком здравии и бодром духе. Ирина Оренбургина, Олег Кадыров, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ. Пристегнись, Россия! Госавтоинспекция Сибая призывает жителей города поддержать всероссийскую социальную интернет-кампанию, которая стартовала накануне. Первыми к ней присоединились ученики школы номер 12. Если едешь с друзьями, пристегнись ремнями. Четверостишие и листовка с еще одним напоминанием о важности использования ремней безопасности. Сегодня утром водителей, проезжающих по улице Белова, встречали маленькие инспекторы дорожного движения. Ремень безопасности жизненно необходим. Всегда пристегивайте ремень безопасности. На дорогах очень скользко, будьте осторожны. Особенно, когда ваши маленькие дети ерзают по салону. Будьте бдительны. Мой дедушка очень меня любит. Он говорит, мне всегда пристегивается. Ремень безопасности всегда нужен. Согласно статистике ГИБДД, только 50% водителей всегда ездят пристегнутыми. Ремни на заднем сидении используют лишь 17% жителей страны. Вместе с тем, согласно другим исследованиям, применение ремней безопасности снижает риск гибели водителей и пассажиров на 50%. Главным сообщением кампании «Пристегнись, Россия» стало послание «Я пристегнулся, пристегнись и ты». Данная акция называется «Пристегнись, Россия», направлена на снижение тяжести последствий после ДТП, также на популяризацию ремней безопасности, используемых в детских учреждениях пассажирами и водителями. Инспекторы ГИБДД призывают всех стать активными участниками данного мероприятия. В этих целях можно с хэштегом «Пристегнись, Россия» Сибай разместить на своих страницах в социальных сетях селфи и фотографии своих близких, которые надлежащим образом позаботились о собственной безопасности во время поездок на автомобилях. Пристегнулись ремнями безопасности, а юных пассажиров разместили в детских удерживающих устройствах. Добавим, что данная акция продлится до конца 2017 года. Ринат Музафаров, Айгуль Хамитова, Радмир Сингулов, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ. Такими были новости сегодняшнего дня. Удачи вам и до скорых встреч!